Всем привет! Сейчас будет нестандартное видео для этого канала, потому что я столкнулся с проблемой постороннего звука из моих колонок и решил поделиться с вами, как я его решил. Поехали! Перед тем, как что-то делать, давайте послушаем, с чем мы поимеем дело. Довольно неприятный звук. Я бы даже сказал... Пацаны, нахуй так жить. Давайте попробуем разобрать колонки. Не обращать внимания на внешний вид, она просто уже повидала всякое. Отключаем питание. При детальном осмотре обнаружил, что в одного из конденсаторов плохо припаяны ножки. Попробовал пропаять это место. Я, конечно, не рекомендую разбирать устройства, которые питаются от сети, так как можно получить удар электрическим током. Делайте все под присмотром взрослых, а лучше обращайтесь к специалистам. Хотя нет, не надо обращаться, лучше... Вы вообще видели цены за ремонт? Вернемся к нашим колонкам. Давайте попробуем собрать их обратно. Ну вот, другое дело, подписывайтесь, я мастер. Также ищите вздутые конденсаторы, дело может быть в них. Выглядят они вот так. Ну а на этом все. С вами был сантехник Валера. Всем пока.